Приехали на озеро, а у нас загар. Роман, иди, тащи щуку. Сейчас твоя очередь. Я вытащил на твою жерлицу. Ты вытащишь на мою. Перчатку кто-то потерял. Без пальцев. Ну, подтечку не забывай. Нету. Невезучий ты, Роман Геннадьевич, невезучий. Тая вот, а ты? Что, прихватило, да, немного? Ну. Да ладно, посмотри там, что с живцом. Все нормально. Мелкая, наверное, щучка. Да кидай обратно, что. Пойдем. День прошел. Рыбалки у нас сегодня было мало, но она была сегодня весьма продуктивная, впечатлительная. Поймали хорошую щуку, сработали жерлицы, которую поставил вчера Ромка. Съездили с разведкой на лесную речку. На завтра планы тоже поехать туда. Объехали перекат. В общем, занимались делами, можно так сказать. Приготовили плацдарм для будущей рыбалки на завтра. Ну а пока делаем вот дрова. Немного березы покололи, немного сушнячка. Все, что было приготовлено. Сегодня мы в избу пришли рано, как видите, еще светло. Немножко поклевал окунь. Поймали мы 4 окуня, как пришли же, еще точно. Вот. 4, 5 окуней, наверное, да. Поужинаем, приготовимся. Возможно, приедет к нам сегодня Ваня, но это он здесь, потому что не хотел уезжать. Саньку отвезет, сделает домашние дела и возьмет горючки, там еще что-нибудь. И приедет сюда с детьми. Ну, приедет хорошо, посидим, порыбачим завтра вместе. Нет, так остаемся мы с Романом вдвоем. Тоже неплохо. Так что встречаемся за ужином. Вот и ужин подоспел. Сегодня мы ужинаем. Это твой белый, да? Да. Твой белый. Мой черный. Мой черный. У нас даже хлеб у каждого свой. Роман вот черный хлеб не ест. Достай мне А чай. я как бы черный больше. Лучок, чесночок не привозили, ничего мать не вложила. Что достать? И чай вот с пакета. Этот? Под нарами. Этот? Да. Сегодня мы ужинаем вдвоем. Салат будешь доедать? Не, Прокиснет его, потом спалить надо будет. ну, наверное, прокис. А что ему будет? Нетопленная изба была. Нормально, ну что? С майонезом, да? Он, да. Нормальный салат еще. Я бы съел, если бы ел. Я салат вообще не ем. И салат люблю с натуральных помидоров. А вот то, что вот они продаются, вот в магните эти помидоры, они помидорами-то не пахнут. Вот если вот с грядки такой, знаешь, сочный, такой бы съел, люблю. Где тут грецкие помидоры видел? Раньше помню. Тем более смачные, крупные. У нас-то дозреть бы успели. Нет, есть в продаже помидоры, знаешь, такие темные, которые сочные. Ну, не так, что как яблоко режешь, блин. Вот, сюда поближе, давай. Нормально. Что, говоришь, не скис, да? Нет. Ты что, Ложку забыли. рыбацкие вчера ушатали, да? Одна бутылочка осталась. Ну, осталось. Ты будешь наливать, нет? Рыбки наловили. Они ведра 3-то, наверное, поймали, да? Мешок.
По-любому, если у них там 20 с чем-то килограмм уже было. Тогда и сегодня еще ведро. Ну, это на 4. На 4. Ну, у нас ведро почти тоже было. Стало, наверное, да, сегодня с щукой-то? Щука больше. Если 20 стало. Не. Килограмм 8 может быть. Вот так. Нормально. Наверное, уже доехала. Наверное, мама уже чистит нашу рыбу. Уже, наверное, просаливается. Приедем, как раз малосолочка будет. Малосолочка. Давай. Что, еще пусто, что ли? Ну ты, Роман. После мирного дня трудового. Что, типа там что-то валяется, да? Грязную стопку можно папе, да? Да, там твой любимый Что? осадок. Как думаешь, завтра поймаем Харриса, нет? Ну, одного по-любому. Да? Ну поедем по-любому, да? Целый день. Завтра возьмем, наверное, с собой термос, бутерброды, перекусить что-нибудь. День-то длинный. Не знаю, можно плитку, в принципе, закинуть, что-то подогреть. Вот как раз вот этот горох и можно, да? Даже Подогреть. Там не подогреть, готовить надо будет. Да? Ну возьмем сковородочку, макароны. Только с утра приготовить. Ладно, будет день, будет пища. Завтра будет видно. Давай. Приятного аппетита. А что ты друзьям-то не налил? Третью. Давай. А где рюмка вот? Рыбному богу мы сегодня не наливали. Вот и не клевало. На речку поехали и не налили. Завтра надо будет обязательно взять с собой налить. На озеро налили, а на речку не налили. Так, с озера же речка вытекает. Да? А как раз где-то сейчас в том районе плывет. Оно уже уплыло. Оно уже в Печору, наверное, уплыло. Так что, друзья, вот ваша стопка. Держите. Все. Ваше здоровье. Будьте здоровы, живите богато. Бля, горячий. Там тоже горячий. Нет. Откуда это? А, сок? Что молчишь? Расскажи что-нибудь. Вот это ветер. М? Вот это ветер. Ветер поднялся сильный, да. Я вот уже дрова колол, задуло. Вообще прекрасная погода сегодня была, да? В одно время дождь шел. Ну, недолго, минут 10. Вот он, безмен. Надо было взять щуку. Почему безмен? Потому что безмен. Если безмен. Что такое безмен? Если. Ты не знал такого? Ничего, что ты, Ромка, не знаешь. Вкусный суп ты сегодня, Роман, сварил. А лучка не хватает. Ни лучка, ни чеснока не взяли, да? Вроде нету. Где фонарик? А что Вот фонарик. за пузырь такой? Еще есть там что-то, видишь? Ну, уже на водку не похоже. Ну, это не воска, да, но может масло растительное. В стекле? Ну, не знаю, что бы нет-то. Ну, лучше не Там что-то трогать. лежало круглое, но вроде яблоки. 2 яблока было, да. Значит, это все, значит, без лука. Ничего.
Давай музыку послушаем. Радио, наверное, там. Вот у нас только Радио России получается. А в Радио России только одна реклама. Ничего слушать вообще нет. Ну, утром Коми Гор там погоду послушать. Простатит, глаза, поясница везде. Это реклама, блин. Кто там? Не могут, да, вот русское радио так привести. Кто-то говорил, хотят сделать, добавить точку в Троицке. Радио Шансон или еще что-нибудь. А Ваня вроде говорил, когда ехали. Что будет радио у нас? Да. А с чего он это взял? Ну где-то услышал, видимо, тоже. Время 7 часов ровно. Батарейка немного подзарядилась. Ну, не до конца почему-то. Кобяку. Будешь крабовую палочку? Не, я такой говно не ем. Это не с магнитов, апельсинов вкусный. Какая разница? Там что, думаешь, крабовое мясо, что ли? Нет. Там рыба какая-то, минтай, наверное. Было бы крабовое мясо, но птичка, блин, не клево. Вообще такие вещи лучше не есть. Вон, есть натуральное. Натуральное мясо. Хотя капуста покупная тоже там хрен его знает, что там напичкали, это не со своих грядок. Тем более в этот раз. Вот такая вот была. Орех магнитовский? А, светофоровский, нет? Нет, вроде. Черкизово, корейка фермерская. Мужики оставили. М? Мужики оставили, не нахуй. Сегодня поздно встали, день быстро прошел тогда. Зато вчера вообще не спали. Из-за этого и срубилось, считай, да? Долго что спали. Ну. Спально спали. Ну, сюда еще помаленько. Ваню ждать не будем, наверное, да, поужинаем, да ляжем спать. Конечно. Придет, разбудит. Он так быстро все равно не приедет, он если приедет, сейчас 7 часов. Даже если он сразу выехал, ничего не делая. А на поезде вот до Камчатки уже точно доедешь, да? До Камчатки нет поездов. Не знаю. Там самолет. 42 тысячи, что ли, билета. Так и не поехал на Камчатку. Серега приглашал. Что, Серега? Когда к тебе в гости-то приезжать на Камчатку? В ноябре на первый лед? Что скажете? Поедем на Камчатку? Сейчас-то некогда будет, считай, весна. На первый лед, тут говорит, хорошо, в ноябре. Он мне ролик выложил, когда они вот таких вот рыб ловят с супругой. Красный? Красная, там, кумжа, там, голец. Это, ну, я даже и таких-то видеть не видел. Было бы прикольно, наверное, вот таких чушек, ну, побороться. Это вот красная рыба, как наша щука, вот сейчас вот вытащил, вот таких же, ты считай, вот, вот так, по 2-3 килограмма рыбин. И у них, наверное, вот эти 2-3 килограммовые рыбины, как у нас окуней, да? Ну, не всегда, но бывает на клев попадают, они не так вот пакетик складывают, у них мешок картофельный, все туда сразу, мешочек, бам-бам-бам. И на спиннинге у них такая же фигня. Воздушная подушка, у них нет такого. У них сейчас вулканы горят, он мне отправлял видео, Серега. Вулкан прямо, и вот так вот снимают вулкан, вот подошли и это, видео снимают, Да. прямо в самом картере, А у них тоже зима. кратер, да. Зима, да, и он горит, дышит. Снег есть? Есть. И вулканы дымят, горят. Живые вулканы там на Камчатке. Я, конечно, хотелось бы, конечно, съездить, посмотреть. Но вот этого перелета боюсь страшно, я не знаю почему. Да и денег стоит недешево. 42 рубля, да. Это 84 туда-обратно. Мне кажется, 42 туда-обратно. 42 туда и обратно. 21 тысяча туда,
Не знаю, Бог даст, может быть, еще и поеду. Если Серега, конечно, пригласит. Да, Серега? Скажешь, Коми рыбак, заклевала рыба, приезжай. И я там на ураган. Не, ураган, машина, зверь. Давай. Ну что, за подписчиков. Подписчиков, все, обязательно. За поездку мечты. А она когда-нибудь обязательно состоится. Год назад в этой избушке я уже сидел, передавал приветы. Передаю и привет сейчас. Река Камчатка, Серега, Елена. Огромный вам привет с Коми Республики. Ссылочка на канал Сергея вот здесь вот в описании. Не в описании, а здесь вот рядом. Оставляю. Там не ловят такую мелочь, как мы здесь ловим. Там ловят настоящую рыбу. А еще посмотрите ролик у Сереги «Берега». Вот тоже ссылочку на этот, не ролик, да, на этот ролик вот ссылочку оставлю здесь. Обязательно посмотрите. Как красиво, четко сделал. Как будто, знаешь, на расстоянии. Мои кадры, свои кадры. Только я не знаю, как можно кадры ну, с чужого... Ютуба? Да. Возможно. Приложение есть, но это нелегально. Я вот не умею. Чтобы... Я даже со своего вот что-то надо вырезать, да? И вставить куда-то. Я со своего даже не умею. Это я просто... У меня жесткий диск переносной. Все ролики там у меня лежат. Ну, как бы архив моих роликов. Как бы YouTube ютубом, а у меня в архиве лежат вот на жестких. У меня второй жесткий уже заполняется. Терабайт. 2 терабайта роликов у меня. Представляешь? Можно сесть, смотреть и полгода, наверное. Надо просто их на жесткий скачивать в сжатом этом В формате? качестве. Да нормально, и так нормально. Лет через 5 будешь ходить с сумкой 10 там 20 жесткими Ну, я дисками. так считаю, терабайт на 2 года вполне, думаю, хватит роликов. Подумаешь, и лишь бы не сгорели, вот это тоже как бы. Так что, увидим. А пока рыбачим здесь. По плану у нас завтра рыбалка на лесной речке. Будем искать хариуса до обеда. Не будет до обеда клевать, и оттуда это вечерком все равно приедем сюда. Значит, не будет клевать вообще. Посмотрим. Надо будет все равно порыбачить здесь, поймать живцов. Хотя бы с десяток. Взять живцев и поставить жерлицы там на реке. Там щука тоже есть, там хорошие щуки есть. Если мы доедем до той ямы, хотя навряд ли не доедем. Посмотрим. Там я даже на блесну поймал, на той ямке, на реке. Вот щуку. Как-то вот так, друзья. На завтра планы мы построили. Приветы мы не приготовили на этот раз, потому что ролики, которые вы сегодня смотрите, были уже смонтированы и загружены 2 дня назад. Вчера, сегодня. Нет, пару приветов могу. 22 марта. Руслан Костин. Молодцы, сегодня даже с рыбой. Вы чутка не так употребляйте. Поднял, выдохнул, влил, через нос занюхал, через рост выдохнул. А вот запивать гиблое дело. Понял, нет, Ром? Поднял, выдохнул, влил, через нос занюхал, через рост выдохнул. Это целая наука. И то там на Беспалова тоже ответ дала.
Оказывается, Геннадий не умеет пить. Ребята, перестаньте его учить, а то совсем сопьется. Не, на природе не сопьемся, честное слово. Откроешь, скипнет, наверное, быстро, да? Что? Вакуум. Колбасу? Да, на улицу вынесем туда, в хлебницу, да ничего не будет. Дрюня 68 Рус. Геннадий, дай бог здоровья. Судя по фото, рыбалка была успешной. Тем более, зная твое трудолюбие в этом вопросе, она не может оставаться и без награды. Жду привет в Тамбовскую губернию, город Уварово, Андрееву Андрею. Всегда с тобой, ни хвоста, ни чешуи, на новых рыбалках. Андреев Андрей, привет с лесной избы, Таежного озера, с лесной речки. Мы здесь, мы с Романом. Вчера нам было весело, вчера у нас было компании 5 человек, нас осталось сегодня 2, ну от этого, как говорится, не хуже. И одному хорошо. А отъехали, здесь ни сотовой связи, ничего нету, можно сказать, глухая тайга, прекрасные места, народу мало, но есть. Еще вот сегодня кое-что, один снегоход уже уехал, а один снегоход еще здесь, вот вдвоем еще, кроме нас, рыбачит. Андрей Вездеход Коми. Гена, привет, скоро отпишусь от тебя. Харе душу травить. Сегодня первые налимы и то на один продольник. Андрей Вездеход Коми, это YouTube канал тоже. Андрюха, Республика Коми. Недавно открыл YouTube канал. Подписчиков немного. Ну, заходите, смотрите. Вот ссылочку тоже оставлю на канал Андрея. Человек очень хорошо разбирается в технике, снегоходы, толкач, это все он сам делает, перебирает, двигатели меняет. Вездеход, это у него и каракат такой есть. В общем, заходите и увидите все сами. Так, комментарий от 20 аж января. Не успевал, вот теперь появилась возможность. Хочу прочитать его. Здравствуйте, Геннадий, с нетерпением. Это пишет Сергей Короленко. Сергей Короленко, у него тоже есть как бы канал свой, Carving Art. Человек бензопилой делает вещи без ножа, без топора, с помощью бензопилы. Впрочем, мастер по дереву работает вот так вот. Заходите, смотрите, если что. Здравствуйте, Геннадий, с нетерпением жду ваших видеороликов. Пишет вам Сергей с канала Carving Art. Судьба заставила уехать в командировку в Москву. Пробуду здесь до самой весны. Возможно, он уже приехал. Возможно, еще не знаю, как весна. Календарная она уже наступила. Может быть, он уже приехал. Не знаю. Пробуду здесь до самой весны. Очень скучаю по родным местам. Передайте, пожалуйста, привет моей жене и сыну, и моим родителям. Им будет очень приятно услышать приветы с вашего канала, так как мы все смотрим каждый ваш ролик и очень любим ваш канал. А вам хочу пожелать больших успехов в новом году и крепкого здоровья вам и вашей семье. Отдельный привет Ивану Григорьевичу. С удовольствием передаю привет, Серега. Тем более твоя супруга это соседка, получается, у бабушки Лены. Где вот летом живем в деревне? Оль, Оксана. Вот это супруга у Сергея. Так что с удовольствием передаю привет. Комментарий затерялся, но мы его нашли и, как видите, прочитали. Так что, возможно, ты уже, Серега, приехал. Так что привет и тебе, и твоей семье, и твоим родителям. Всем огромный привет. Все. На этом точно все. Давайте прощаться. Остальные комментарии, архивные комментарии, которые январские, декабрьские, почитаем завтра, потому что свеженьких нет. Вспомним то, что было, то, что мне писали зимой. Всем спасибо за внимание. Всем пока. До завтра. Завтра будет новый день. Завтра с утра будет жареная яичница. Яйца взяли. Плитка есть. Покушаем жареную яичницу и на лесную речку. Роман, помаши ручкой. Всем пока. До новых встреч.